Коты на расстоянии друг от друга на 1 метр сидят. Рыжий. Ну что, нормально мы. За 6 штук поймали, да? Рыжий. Ты там что мяукаешь? Мяу, мяу, вот тебе и мяу. Чего надо-то? Куда полез? Он рыбач как рыжий. Правда, ему ничего не достается. Что рыжий, а? Тут ротанов нету. Может и есть. Остались еще. Не всех мы выловили тогда. Давай еще порыбачим маленько. Пойдем. Караси-то большие.